до Сибири доходила Украина, ты что не читал историю что? водительством, она до Сибири доходила. Первого князя Бандеры. Что с ним? Е... Здравствуйте. Про что спилкуетесь? Опять не понял. О чем общаетесь? А о чем, о чем угодно, Война-политика. Война-политика. И, и Кто виноват в войне Россия или Украина? Ну, в России нет никакой войны пока. А что у вас? Лично у меня выпивка. Не, что у вас идет, если не война? А нет, да, СВО. А что такое СВО? Специальная военная операция. А, а, военная... а? что там? Давай. Операции, Окраин, о, давай. ничего себе. А, а где мне прочитать о ней? Блин, молодой человек, сколько она правда уже проходит? Ну, Смотрите, она, она столько времени проходит, а закона до сих пор нету о ней. Как мне узнать о том, что такое специальная военная операция и как она регламентирована у вас? Как вам узнать? Ну, да. Ну, возьмите там информацию, за какой там, когда началось? Нету, смотрите, вбиваю у себя сейчас, вот сколько раз не вбивал, одно и то же все время. Вбиваю специальная военная операция, единственное, что есть, Статья в Википедии, где написано о том, что это Пропагандистский эфемизм, придуманный российским руководством. Хочу да. найти закон в Российской Федерации о том, что такое специальная операция да, военная. Давайте так. Давайте. давайте. Так. Закон не можете найти? Давайте найдем закон. Вы уже украинцы. Так Конечно. Давайте закон о войне найдем на Украине. Закон о войне? У нас есть да, закон о войск, про войсковый стан. Так. Кто? что, Как? то Где она? Зафиксирована? Кто? В законе война. у нас прописаны, Вейсковый стан. У нас Каком идет законе? война. Да, что у вас как написано? Скажите мне, что, как и, написано? что именно? Что именно вы... у нас написано? У нас закон, там большой закон. Что вы конкретно хотите узнать? Что у вас идет война? У нас идет война. У нас введен военный военное состояние войны. военный стан. У вас состояние войны там введено. Вейсковый стан, скажу. А что я вам теперь хочу вас спросить? Uh -huh. А что у вас этот президента? Почему у вас там по законам военного времени? Как он там должен вести себя? Как должен вести себя? Ваш срок его кончился? Там что? Не, по кончился. Прописан? Не кончился. Не кончился, нет. А ну а. Да. а я так считал, что вот в этом Конституции написано, что там до пяти лет у вас срок и все. Так не везде зависит. везде такое написано. Но ну, только вы же только один пункт Конституции прочитали. Это вы же этот пункт до конца не дочитали, видимо, да? Ага ага. Ну до конца написано, что он будет. По 6. Откройте сто ю сто третью статью, а ко и... про которую вы говорили. Прочитайте конец статьи. Я по 105-й, ой, ну, по 102-й ходил. По 103. Нет, 103-й, а в 102 не прописано про полномочия президента. 102 вторая ну, это еще... Мне, если честно... Мне 102 пора... это еще Верховная Рада Украины, там мне полномочия Верховной. Не, так давайте прочитаем 103-ю пункт, статью, конец статьи. Что там написано? Да мне зачем? Ну, зачем ну, мне? Что выборы президента на территории Украины проходят в соответствии с законами Украины. А в соответствии с законом про військовый стан на территории Украины, статья 19, написано, что во время введения військового стана на территории Украины забороняется проведение выборов президента Украины и Верховную Раду Украины. Нет, вы мне скажите, вот где объявление войны, где там написано? а, а где вообще написано, что надо ее объявлять? Вам смотрите, у нет, вас нет. есть такой закон, например, называется 61 федеральный закон, закон об обороне. И там есть статья 18, называется состояние войны. И пункт второй, который гласит о, zij, да. о том, что состояние войны на территории Российской Федерации warfare. начинается с момента объявления федеральным собранием состояния войны или фактического начала боевых действий. Боевые действия фактически начались. У вас началась война. У нас начались боевые действия. Началась давай, война. Давай я тебя спрошу вот так вот. вот давай. Скажи мне, пожалуйста, когда да. началась война? А, официально? В России? Нет, вообще на Украине. В Украине с 23 на 24 февраля 2014 года. С 23 на 24 февраля. Да. Скажи мне, пожалуйста... А вот с 20, 24 февраля 2024, 2022 года, да, правильно? Uh -huh. Вот все там вывески, все фотографии. Есть фотографии вторжения? Вторжения. Напомню, Вторжение. Российский хвост в 2014 году. Есть фотографии? Где? В 2014 году на территории Украины или в 2022 году? Да, да, конечно есть, да. конечно. Где посмотреть, скажи, пожалуйста. Да, в интернете можно написать. Зеленые человечки Крым. Я говорю, зеленые человечки Крым ссылочку. Давай Да, любую. Просто напиши зеленые человечки Крым, у тебя их будет огромное количество. А можешь даже фильм посмотреть. Называется «Крым. Дорога домой». Ваши пропадоны сняли. И там же президент Российской Федерации четко говорит о том, что когда его уже в очередной раз спросили по поводу э, зеленых человечков, кто это такие, он говорит, ну чего уж тут таить. Вооруженные силы Российской Федерации блокировали вооруженные силы Украины, расквартированные в Крыму. А сначала, говорил понятия не имею, кто слушай, это местные ты, силы самообороны. Ты такой человечек, ты, наверное, не знаешь, когда российские да. войска встали в Крым. А давай, А ну расскажи мне, когда они встали. А когда украинские войска стали в Крыму? Украинские войска в Крыму. С 1954 да. года. Что, была Украина, что ли? Ну, известно. А что такое УССР, по твоему? Ну вот, пацаны. Ага. Вот мне так вот неудобно. Ты мне прости, братан, но ну, вот я тебя обзываю. Но вот честно, неудобно мне разговаривать с человеком. Что потому, такое УССР? Ну, можешь мне дать ну, расшифровку? Ну дай ну дай мне определение у СССР. В чем проблема? У СССР. Ну дай мне давай, определение. Давай. Нет, нет, нет. Мне давай. Просто охота давай. Твою, так сказать, узнать эту да. подкорпу. Да, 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 давай. В 1954 девятьсот пятьдесят четвертом году, ага, правильно? Ага. Украина была. Конечно. Как она называлась? У СССР. Советская Социалистическая Республика или, или Украина. Украинская, Советская Социалистическая Республика. Украинская. Украина Украина, где здесь? А, Украинская, Украина. Украинская, У Украина, Украинская, Советская соци... Украина Советская социалистическая Советская Социалистическая Республика. Кому принадлежит в этом названии? Украине! Правильно! Украина! <соединяйте> <соединяйте> украинская советская социалистическая республика украинская то есть украина <соединяйте> <соединяйте> украинская, украинская, <соединяйте> все верно. Братан, а, а где а где россия была скажи мне РСФСР, нет. Правда. Российская Советская <сих> Федерация. Значит, России не было, это же прилагательное. Не было, конечно. А, не было России? А что было тогда, скажи? Мне? РСФСР. Ты шо, понимаешь? Ага, ну, РСФСР это не Россия, правильно я понимаю? Потом она стала Россией. А, ну тогда это не была Россия. То есть вы никакого отношения к РСФСР не имеете, правильно я понимаю? Мы имеем больше... Ну, ты я тебе говорю, вот Российская империя, это что такое? Российской империи, может, Российской империи нет. Ее не... ближе к Российской империи, понимаешь? Еще раз, Российской, Российской империи Российской не существует. Нет ее, все, она развалилась. Да. Ее никто, ее, ее нету, она исчезла. Кого, кто исчез? Российская империя. Так, да. на ее месте что появилось? Много разных стран. Какие? УНР, РСФСР, Казахстан, при... страны Балтии. Там много стран появилось. Слушай, а вот про Балтию, она когда была... Ладно, не будем это трогать, не будем. Я, потому что не сильно. Хорошо. Давай. Вот ты мне про УНР расскажи про УНР. Да, да, что тебе рассказать про УНР? А ОНР. что они как бы свое то государство не создали? УНР создали свое государство. А где оно? УНР, ну ее захватили со временем. Кто захватил? Ну, или ча мы... часть Польша захватила. Это 18 19 год, а -а -а. польско-украинская ну, война. Надо, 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 а польско потом с 19-го года большевики начали Слушай, по, по частям год. захватывать. Слушай, а ты полякам-то Львов-то не хочешь отдать? Ну, так поляки его сначала захватили у Украины. Польско-украинская ну, война, 1918-1919 год, когда Польша перешла в состав Украины. Львов перешел в состав Польши. Польско-украинская война? Ну да. Но польская война, вот да, она называется польско-украинская, если ты не в курсе. Батюшки свет, как я глуп. Но это факт. Обалдеть, Тут обалдеть. даже я не спорю. Обалдеть. Йоп, Поэтому обалдеть. для чего нам возвращать Польше то, что принадлежало Украине и Польша захватила Украину? Российская империя, во-первых. Ладно, слушай, как? а вот ты мне... Расскажи, российской пожалуйста. империи тогда не было уже. 18-19 а, год ладно, Российской ладно, империи все. не существовало. О, все, все, все. Это, мне сейчас заморочил ты мне скажи, хоть одного великого украинского путешественника. Ой, слушай, я как-то по путешественникам не разбираюсь. Ну, давайте. Колумб это украинец. Как, как эти зовут? Как? Колумб, Колумб, Колумб. Гетманов, Гетман. Колумб это, я же тебе говорю, Колумб это украинец. Нет, ты действительно, ты меня под***л, или ты действительно в это веришь? <свят> Я тебе говорю, это украинец, он же, как только докопали Черное море, он же с Черного моря пошел в кругосветку. Старт же был как раз Я с Крыма, не... украинского. <свят> Его же сам этот э, Бандера благословлял на путешествие. ты не в курсе, что ли? А, ну ладно, хоть так. Слушай, ну, да. ну хорошо, что? скажи мне, когда вы... В, Одессе, в крым -то когда? А, ну в Крым-то мы с тобой договорились. Одессу-то когда вы забрали? Когда а, а откуда забрали? Ну, сейчас же Одесса где? Украина или что? Ну, естественно, она и была Украиной. Ну, как она оказалась в составе Украины? Она и была в составе Украины. Была. Вот и ну, вот я да. хотел бы историю. С каких ну, из Ну, давай, из веков? давай. Ну, когда-когда? Ну-ка, расскажи. Что? Что, что рассказать? Когда Россия... Ну, с момент... Украина Одесса с момента оказалась... Руси. Да. С момента Руси. Русь, это ж Украина. Так, Русь, ну, да. Русь, Украина. Да. Давай так, Русь, Давай. Ага. территория Руси какая да. была? Со современная территория Украины, ну потом еще территория Руси там захватывала, там то дальше пошла, Московию создала, а так э Киевская Русь начиналась. Пацан, вот ты мне ответил, ты в это действительно веришь или ты меня раз разводишь? Нет, я тебе серьезно, а ты что не знал об этом что ли? Украина распространялась в целом, да, вот на территорию вот Восток, на, до, до, Сибири доходила Украина. Ты что, не читал историю, что ли? Можно узнать, по чьим руководству? Что по чьему? Водительством, она до Сибири доходила. Первого князя Бандеры. Угу. Ну, ясненько. Хорошо. Да, не сомнений нет у меня. Да как так получилось, что ты историю прогулял? Тебя что били что ли, били учебником во время изучения? А? Никакого сомнения, дебил на дебил. Да ты что такое? Зачем ты меня оскорбляешь? Ты, ты просто историю не. А что ты не знаешь про первого князя Бандеру? Слушай, слушай, а можно к тебе можно тебе вопрос задать? Можно тебе вопрос задать? Я, я сегодня новости читал по поводу того, что, короче, э, ваши, ваши российские новости сейчас пишут, что ваши посевы на территории Российской Федерации были уничтожены э, этими саранчой выведенной, би, биосаранчой Украины. Как ты к этому относишься? Это ваши новости пишут. Я говорю, би, биосаранча украинская сожрала ваши посевы. Где? В России, где ты а в России живешь? Именно конкретном месте, по в России, во всей России, да, что были уничтожены большие, то есть разные территории Российской Федерации, и были уничтожены большие количества посевов, и это было Саранча. Это кто писал? Слушай, ну давай я сейчас тебе... Э... Не-не-не, не. российская -не СМИ. -не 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 -не. Так, нет, это российские СМИ, сейчас я тебе зачитаю, ну, мне, ну, надо, мне верю, надо найти. Верю. Веришь, да? Конечно. Ты веришь да, в то, что да. украинские био Да, биоволонтарию да, да, да. био -био Украины могли а. выпустить саранчу, которая уничтожила все посевы в России. Я верю. Веришь, отлично. Скажи мне, пожалуйста, а ты ж веришь в этот... Помнишь, акула была в Египте? Где? В Египте акула, которая съела русского. Почему русского? Ну, он там на Байдарке плыл по, в Египте и пел песню шамана Я русский и его акула съела. Ну это что по новостям показывали? Нет, Байдарку. Байдарку съела. Не, именно байдарку. русского по новостям показывали. Ты что не слышал? Он песню а пел, пел я русский. Бил, а ты не видел, что ли, он да и... Нет, он именно его съел. В каком году? Да вот это было два года назад. Два или три? Да, ты ж в курсе. Нет, два года назад. Ты в курсе, что это тоже был а может, была да, био. Это, короче, была биоакула, которая в этот выплыла, когда вы дамбу подорвали у нас в каховке. Она вышла в Черное море, поплыла и, и, и в сторону я, Египта. Кадры, я кадры, но там она, ту, она только Байдарку съела. Нам больше не показывали. А, ну это вам больше не показывали. Ну, типа, русские своих не бросают, а вы ну, там он, его бросили. как она, акула, могла байдарку, на байдарку напасть? же на Я ж тебе клал. говорю, ты, что. ты человек, понимаешь? Я ж тебе говорю, русского съела. Ну, Нет, он так... не на плыл. Балдеть. А на чем он плыл? Он просто плавал. Ну да. хорошо, ну так он, он песню. зачем Ты он песню шамана пел? пел? Ты же понимаешь, что против вас даже акулы? Ты понимаешь, в каком он море-то плавал? Хорошо, а что делать с э, кенгуру? Что делать? А? В каком он море плавал? В красном. Одна добрая мысль у тебя. А знаешь, было? что красное? А чего? Ну там залито все вашей кровью, у вас там акулы вечно жрут. А скажи еще один случай, чтобы вы сожрали одного еще человека. Не, я знаю случай, когда два кенгуру в Австралии русского ебаловали. Почему ты считаешь, что он русский? Вот Потому что там есть видео, где он бежит и кричит, и за ним кенгуру несутся. Подожди, пожалуйста, вот смотри. Если я родился на Украине, а живу в России. Угу. Я русский или украинец? Нет, ты Как можно на Украине родиться? Если я родился в России, а живу на Украине. Я кто? Ты все такой же, потому что нельзя на Украине жить. Хороший ты собеседник. Ну, так, как ни, ни крути, ты все равно остался им. Ну я просто тебя, не переиграй. Как, как вот ты Вот ты вот где родился? Я в Украине. Так, слушай меня теперь внимательно. Угу. В какой области? Крым. А? Крым. Опять не понял. Реально. Крым, говорю, Крым, Крым. Что с сушами у тебя? Ну, возраст. Ну, там, возраст. Пи***. А ты в курсе, как, как Одесса появилась вообще? Как, как она основалась? Так ты, оказывается, крымский татарин. А ты мне тут в Нет, я, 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 рад, я крымский как ты... украинец. Как его зовут? Украинец. Ты знаешь, как... Одесса появилась знаю, вообще. Знаю. знаю как? Знаю. А ну, расскажи мне, как. А ты не знаешь, что ли? Ну, я знаю. Ну, вообще, смотри, пока месь русские рабы, Попал. я рассказываю Попал. тебе, не перебивай меня, рассказываю. Пока русские Попал. рабы копали Попал. Черное море, пока русские рабы копали Черное море, евреи с Израиля приезжали к нам в Украину, они в Умань ехали, а потом приезжали, ну, там в сторону пляжа и, и, понемногу с Израиля привозили песок. Понемногу с кармана высыпали и хлобысь. Образовалась Одесса. Слушай, Одесса, а, а ты в, где, в каком городе родился на Крыму? Я город Саки. Какой? Саки город. Говори в нянь. Город Саки, говорю. Саки? Да. Ага, я там не был. Да и не будешь, не переживай. Ну я вот, все равно и вот туда вот и, не буду. вот смотри меня, когда Родина в опасности, надо всем идти на фронт. Ты знаешь, чьи это слова? <къех> Нет. Не знаешь. А что вы вот никак не отвоюете-то, я этот, хочу спросить, крым -то? Или отвоюетесь? Ну, отвоюем, конечно. И ты приедешь опять туда, и что будешь делать? Ой, я буду. У меня заготовленная кепке, фраза. Экиппе... У меня есть заготовленная фраза для тех людей, которые там остались и которые поддерживали Россию. Слушай, я буду кеппе... я буду ходить вот так вот довольный, да. короче, встречать такой сразу. Что с ебалом? Давай, давай с тобой стрелку забьем на давай. Турцию. На Турцию. Чтобы ты в этой и в футболке я давай. могу поехать в Турцию, а я не знаю, как ты опять на Турцию собираешься. У тебя вообще проблемы с пониманием того, как ты, как ты вообще на странах оказываешься сверху. Ладно. Скажи мне, пожалуйста, вот ты владеешь этим языком украинским? А я с тобой спочатку на якой мове спілкувався? Ну вот. Скажи мне, пожалуйста, как будет 132? 132. 132? 132. 132 число. 132. 130, ну, 132. Наконец-то. Каждый, 5 человек спросил, все по-своему. Ну ладно, давай, а, может 32 это не так. Давай так вот. Десять тысяч восемьсот пятьдесят три. Десять тысяч восемьсот пятьдесят три. Молодцы. Молодцы. Слушай, а вот ты мне тут втираю. А ты разуміешь українську мову? Нет, конечно. Затя, два года жил в Украине, я ее не слышал никогда. Ано с можешь мене перекласти. Тут э, пишуть українці в э, этот э, харківских форумах. Немає сечі я вже. Ну, в ну ось переклади мені, будь ласка. Немає сечі вже терпіти це борошно, вже підлоги країни нема. Немає сечі вже терпіти це борошно, вже підлоги країни нема. Ви часто якому говориш? На української. Ну і чого ти хочеш мені сказати тим враженням своїм? Ну, я хочу, щоб ти мене мені переклав це. не Твої Ну чого тут, знаєш такі росіянсько-українські люди заходять, пишуть нам і думають, а як вони здогадалися, що ми поняли, що що вони не українці? Нам пишуть це, і ось ми так. Секрет, секрет. Я не против, говори, как хочешь, ради Бога. Тані, то это, это ваші росіяне так говорять. знаю, что нравится, що ты со мной говориш на русском. Вот это мне нравится. Ну так если ти, ти не розумієш українську, якою мені мовою з тобою сейчас спілкуватися. Все, дорогу за російським військовим кораблем знайдеш. Пішов. к русским Пішо.